Предложили выступить именно на эту тему, и вот 10 коллег, собственно, это сегодня-завтра и сделают. Chacun de ces 10 va nous présenter un cas clinique. И каждый из этих 10 коллег представит нам свой клинический случай. Issu de sa pratique. Случай, с которым они встречались собственно. Et on considère que sa pratique est orientée par la psychanalyse. Эта практика в каждом из этих случаев ориентирована психоанализом. Et cette pratique s'exerce sur des enfants. И она связана в каждом из этих случаев, в каждом случае это работа с ребенком. Qu'est-ce que ça veut dire une pratique orientée par la psychanalyse? Что означает, что мы хотим сказать, говоря, что это практика, ориентированная психоанализом? Ça veut dire que le traitement dont il s'agit n'est pas une psychanalyse. Во-первых, это говорит о том, что работа, о которой идет речь, сама по себе психоанализом не является. Mais le thérapeute, lui, est en rapport avec la psychanalyse. Но терапевт в каждом из этих случаев, он сам в какой-то мере с психоанализом связан. Les 10 auteurs sont en analyse ou sont analystes. Другими словами, все эти 10 человек, которые будут выступать, они либо находятся в анализе, сами проходят анализ, либо являются аналитиками. Le traitement n'est pas une psychanalyse dans ces cas, То есть сама работа с психоанализом не является, mais le thérapeute qui dirige le traitement, lui, voit la situation à partir de la psychanalyse. но терапевт, который с ребенком работает, видит ситуацию глазами психоаналитика. Et il raconte le cas en tenant compte du savoir psychanalytique. Он работает над этим случаем, как бы имея в виду свое психоаналитическое знание. Alors, c'est ainsi qu'aujourd'hui, nous entendrons 4 cas. Сегодня мы услышим 4 таких случая. André, 12 ans, Андрей, которому 12 лет, Misha, 6 ans, Миша, ребенок 6 лет, Sacha, 11 ans, Саша, 11 лет, et Nikita, 9 ans. и 9-летний Никита. Ce sont tous des garçons. Все они мальчики. Ça se trouve comme ça. Вот так получилось, что они все мальчики. Comme ça. Так просто. C'est une contingence. Это случайность. Как вышло. Vous avez pu traduire le mot contingence dans sa valeur logique ou pas? Contingence, c'est que... Ce qui est contingent, c'est ce qui pourrait être autrement. То, что мы называем случайным, то, что могло бы быть иначе. Dire que quelque chose est contingent, c'est dire qu'il n'est pas nécessaire. Сказать, что нечто случайно, это все равно, что сказать, что оно не является необходимым. Et c'est ce que nous rencontrons dans chaque cas clinique que nous allons rencontrer dans chaque cas clinique. Именно с этим мы и встретимся в каждом из этих клинических случаев. Nous allons rencontrer la contingence du cas. Мы встретимся в каждом случае со случайностью. Quand on raconte un cas, Когда мы рассказываем о случае, quand on écoute un cas, и когда мы выслушиваем о нем, on se soumet à ce qui se présente comme ça. мы, естественно, подчиняемся тому, что является себя, как оно есть. То есть Sans qu'on aperçoive la nécessité. мы не видим в этом никакой необходимости. Les choses se présentent comme un accident. Явления предстают нам как чистый случай.
Et le mot accident, nous le verrons ce matin même dans le cas d'Andrei. А этот случай, это слово мы встретим как раз сегодня в случае Андрея, Qui a affaire à des accidents. который имеет с ними, с этими, то, что называется, акциденты, со случаем непосредственно дела. Donc, ce qu'il s'agit d'écouter dans les récits de cas, То, что надо услышать в каждом из этих рассказе о каждом из случаев, ce sont les traits pertinents du cas. это важно, это скорее то, что в этом случае, что для этого случая важно, существенно. Parce que le thérapeute cherche, enfin, le thérapeute doit sélectionner les traits pertinents du cas. Потому что главная задача терапевта – это выбрать в каждом случае существенные его черты, имеющие к нему прямое отношение к Du проблеме. point de vue de la psychanalyse. Et Pertinent du point de vue de la И psychanalyse. сделать это он должен именно как психоаналитик, с точки зрения психоаналитика. Et nous devons interroger le thérapeute sur la sélection qu'il a faite des traits pertinents. Поэтому то, о чем мы должны спрашивать терапевта, то, что интересует нас в этой работе, это то, как он сумел, это его выбор, это то, как он сумел выбрать эти существенные черты случая с точки зрения психоанализа. Il peut arriver que pour nous, il manque des traits pertinents. И может оказаться так, что для нас, с нашей точки зрения, вот этих существенных случаев он выбрать не сумел. Их нам не хватает. Alors on pose la question, on veut en savoir plus sur tel point. И в этих случаях мы как бы должны задавать ему вопросы, рассчитывая получить вот ответ об этих существенных, с нашей точки зрения, чертах, которые, возможно, мы упустили. Et c'est pourquoi nous laissons beaucoup de temps à la discussion. Вот почему мы в нашей программе оставляем так много, предусматриваем так много времени для обсуждений. Alors, quel est l'enjeu du cas clinique, de la rédaction d'un cas clinique? Что главное в этой редакции клинического, в редактировании нашего клинического случая? В чем его смысл? L'enjeu, c'est de passer de la contingence à la nécessité. Смысл нашей работы в том, чтобы вот от случайности, случайного рассказа, с которым мы встретились, перейти к необходимости. L'enjeu, c'est de reconstituer la logique du cas à partir des traits pertinents. Смысл в том, чтобы, исходя из этих выделенных нами существенных черт, реконструировать логику каждого случая. C'est-à-dire passer du fait de montrer au fait de démontrer. То есть мы должны не просто показать, должны продемонстрировать. C'est-à-dire, nous partons d'une description Мы исходим из описания, et nous essayons d'arriver à un système. и мы пытаемся прийти к определенной системе. Pas un système général, Это не общая система, не. le système du cas particulier. Речь идет не об общей системе, а о системе отдельного частного случая. On n'arrive jamais à systématiser complètement. Мы никогда, конечно, не сможем систематизировать полностью. Mais on essaie, on va dans cette direction. Но так или иначе мы идем в этом направлении, мы делаем попытки это сделать. Alors, les 10 cas que nous entendrons dans cet atelier И 10 случаев, которые мы в этом ателье осмотрим, sont des cas d'enfants. это все они случаи детей. Qu'est-ce qu'un enfant? Что такое ребенок? Un enfant, c'est un sujet qui est distingué par son âge. Во-первых, это субъект отличительной чертой, которая является возраст. Un sujet qui est distingué en référence au développement.
он, в принципе, его отличительной чертой является развитие, à la chronologie. хронология. Ici, ça veut dire ce ne sont pas encore des adolescents, Это значит, что в данном случае, это значит, что он еще не подросток, mais en même temps, ils sont sortis de l'état infance. но все они, с другой стороны, они вышли, они уже не, значит, вышли из раннего детского возраста, они уже не грудные дети, скажем, да? L'état infance du nourrisson, par exemple, А вот возраст, этот возраст, скажем, ребенка, который еще n'est pas le préverbal. оно не является на самом деле довербальным. Parce que même pour le nourrisson, Потому что даже для ребенка, который еще не очень от груди, le verbe, la parole est déjà là, слово и речь в его жизни уже присутствуют. autour de lui. Они вокруг него, они окружают его. Et c'est même la parole qui a pu conditionner sa naissance. Собственно, само